Добрый вечер, мои уважаемые дорогие подписчики. Сегодня у нас будет обзор на мою новую клавиатуру механическую. Вот так вот она выглядит. Стоила она 4500 гривен. В рубли сами переведете, мне похуй. Что еще сказать? Когда я ее купил, в принципе, было довольно-таки необычно, потому что я механикой ранее не пользовался. Привык я на самом деле быстро, за пару часов буквально, буквально за 3 катки я привык к ней на стриме. Вот. После мембранки эта клава вообще что-то нереальное, блядь, ну, очень удобная. Правда, тяжелая, но это не прям минус. Ну, мне просто неудобно было то, что она тяжелая, мембранка пиздец легкая. Вот. Стоила клавиатура 4500, в общем. Что можно еще сказать? То, что... Ну, денег она своих определенно стоит. Вот, я уже тут заменил две эти. Подсветка есть. Сейчас. Вот уровни так называемые подсветки. Вот так вот она выглядит с подсветкой. В принципе, я покупкой доволен. Выглядит она довольно-таки круто, хайпово. Или как у вас там молодежь говорится. Ну реально, ну четко. Выглядит, нравится мне такое. Вот, подсветкой я не пользуюсь практически. Но выглядит она реально кайфово. Ну, и нажимается нереально просто. Вот. Так что, если, парень, у вас есть кэш, да, и у вас мембранка, то я реально советую перейти на механику. Ну, это моя первая механическая клава. И пиздец, впечатление просто ебнутое. Ну, просто охуенно. Так что вот такие вот дела, парни. Название клавы я в видос закреплю, если кому интересно будет. Ну, знаю, всем похуй. Вот. Что еще сказать по поводу данной клавиатуры? Ну, бля, единственное то, что она, типа, тяжелая, вот, но к этому, типа, изи привыкнуть. А вот то, что, блядь, когда ты нажимаешь кнопочку, да, и она нажимается, ты реально чувствуешь, что она нажимается, это, блядь, просто пиздец. Ну, на мембранке вообще не так, просто охуенно. Я супер доволен, что я перешел на механику сейчас. Просто охуенно. Нереальная клава. Вот, парень, так что реально советую всем переходить на данную вот клавиатуру. Ну, не на данную клавиатуру, а на механику, реально. Вот. Все, парни, я, в общем, пошел. В принципе, могу записать еще обзор на iPhone 12. Если... Вот я на него сейчас снимаю, кстати. Бля, снимает он охуенно, кстати, да. Да? Пизда, блядь. Вот, все, парни, давайте нахуй.